В Курській області почалися дуже серйозні проблеми з бензином. Більшість заправок вже просто не працює. Тож, аби добути його, треба долати десятки кілометрів. Много бензину немає, попросили привезти. От ми зараз їдемо е за каністрами нас везуть, а потом мотанемося до Рильська. вроде як там працюють заправки. Но, якщо там Не працюють заправки, придеться мотанутися до е Львова. Вот. Людей здесь достаточно много, но люди потихонечку выезжают, потому что эвакуация идет не из самого Глушкова, а из Глушковского района целиком. И маленьких сел вокруг тоже из маленьких сел вывозят людей. И, ну, соответственно, так, каких прям вот проблем больших нету, чтобы вот прям катастрофа. То есть есть транспорт, есть люди. Ну, понятно, что все зашиваются, все дико Устали, ну плюс стресс э, И впереди неизвестность Поэтому, э, естественно, люди Так, немножко на взводе Итак, э, под нас попросили привезти э, Бензин, ну точнее как попросили Сказали, что у них нет бензина Если будет возможность, будет великолепно Дальше мы э, иск, э, искали Долгие канистры, нашли И вот сейчас вот едем Обратно в Рыльск э, И чтобы, ну наверное, литров так 100 Наверное, точно, может даже 120 э, Топлива привезти так, мы заправились. Сейчас будем выдвигаться назад. Самі ж росіяни почали на власній шкурі відчувати наслідки свого мовчання за ці довгі роки. Адже коли вони відправляли своїх загарбників і благословляли їх на все, що наказував робити їх кремлівський диктатор, тобто бивати українців, знищувати наші міста та окуповувати наші землі, то тепер, коли війна прийшла в їх дім, вони навіть подумати не могли, що тепер це їм доведеться цікати зі своїх будинків. Собирались. і утрубу їхали. Потому что оставаться нельзя было. Ребенок. Бабуль собрала, у машину посадили и уехали. Куда глаза глядят? Приняли все как надо, напоили, накормили. Все как надо сделали. И делают каждый день. Но вы этих людей не знали? Совершенно. Конечно, это абсолютно чужие люди. Да, где мы тут были? Теперь уже родственники, конечно, потому что уже День и ночь вместе находимся. Все-таки мы приехали на велосипедах. Вот 30 километров бабушке 70 год ехала на велосипедах ночью, выползала. У Теткина? Там страшно, там все, мы даже не знаем, что там и делается. Там все снесли с лица земли. Когда мы там жили, вот последние месяца, последние месяца выйдешь на город, она над тобой летит. Там все страшный суд. Там страшный суд. В корыше, уже неделю жили в Корыже. Неделю жили в Корыше, женщины в одной. Никто там никаких гуманитарных помощи, никто нам заявление не писал. Мы ничего не знаем. Живем мы в этом Вот и все.

А самі ж окупанти тим часом демонструють всю свою сутність і на власній, так би мовити, батьківщині. Ті активно грабують та мородерять будинки людей, які повиїжджали під час евакуації. Значить, нас всіх виселили. О, пройшло пару днів, коли закінчились напори на калетілку. Люди почали потихеньку повернутися. Почали замічати, що спочатку в одніх в дітей виламані, виламані двері були. После этого, еще несколько дней прошло, люди приезжали, там, это опять наши соседи. Кто-то свиней кормил, кто-то курей на это хозяйство, все ли так. Они приехали, получается, день-два кормили, а этот день приехали, уже свиней нет. Ну это мелочи, убежали, скажем так. Было такое, что человек мой, сосед, проехал через, через улицу, а у него сломаны двери, лежат весь мешки военных и полный бардак в доме, все разнесено. В одной комнате на полу патроны валяются, а он с другом заскочил, забрал стиральную машинку и уехал. То есть не стал никого ждать, потому что дроны кружат над деревней, постоянно опасно. Вот. Нахожусь в группе в чате, значит, люди жалуются поголовно у кого коньяк распивает у кого там уже все вынесли в других там машину угнали со следующей улицы там ужас что творится голова молчит Кому ж жалуватися, ну то безприділ, але деякі мешканці Курської області тікати не збираються, адже вони чекають, коли Збройні сили України нарешті звільнять їх від кривавого диктатора. Ну а поки ж ті з радістю приймають від наших захисників воду та їжу. О, це Поді я, я поділюся з всі собою. Хорошо. Да, щоб ми всім не, розвозили, не розвозили, розвозили, просто дайте добре. там. Кому я вона комунал там Ні, та все вам Поделитесь. Вы что-то на улице да. знаете, кто, да, да. Кто и что хорошо, не теряет. Спасибо большое. Сейчас я бабу Валю позову, чтобы это сделать. Возьмете. Подождите, кнопчик, и подождите, мои родные. Ой, Ой, дай Бог по здоровья. Хай я вас Боженька бережет. Да, вы, все нормально. Побежу, да, да, да все хорошо. Успокойтесь. Поламала, все, все нормально. Господи, да, все хорошо. Добрый день. Добрый день. Я выбачаюсь, вы местный мешканец? Да? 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 да. Что вас украинцы не обижают? Нет, у вас все есть и пить хватает всего. Да есть и пить мы в магазины ограбили. Ага. Ну что делать? Нет, ну правильно, правильно, а конечно. Это ваше... ж ваше все, это ж не наше. Водички набрали питьевой, консервы взяли. А у вас это единственный магазин, который остался? А мы не знаем, мы никуда будем. А мы все, Потому что здесь что, обстрелы? Нет, да? мы рядом живем и все. Мы ну, не близко, здесь. Ну хотя бы консервы какие-то есть тут еще, да? Да? Ну, вот мы берем ну, вот консервы. Тут рыб, рыбную мясо. Да. Вы еще дома живете или в подвале? Мы да. дома? дома. Мы дома живем. Ну, сказали, мы, мы, живем. Не, не, угу. мы вас не трогаем, никого живите спокойно. все угу. Вчера общался с жителям Курской области. Вот информация из прямых уст. Она говорит, да, мы остались под оккупацией, вошли украинцы. Мы, говорит, боялись, дрожали, прятались. Но убедились за последнюю неделю, что украинцы нам не наносят никакого вреда, не издеваются, не, там, ну, не говорю о том, что не стреляют. Даже помогают водой, продуктами, то есть они уже сегодня организовали военную комендатуру суд же и э, прямо заявляют мирным жителям говорят а что у нас боитесь мы воюем по правилам по Женевской конвенции мы мирному населению никакого вреда не собираемся наносить вот если там была какая-то гибель каких-то жителей Курской области, то это, говорит, параллельно с гибелью и наших солдат, наших военнослужащих. Поэтому ну, это как бы издержки войны, но целенаправленного уничтожения мирного населения нет. Издевательств нет. Никаких пыток, ничего. То есть курские жители, они просто... Говорю, мы не ожидали, мы... Мы дрожали, мы боялись. Наши власти нас кинули, бросили. А я не я и балака. Вы кто? тут не родились, да? Не, он, он. Да? А как вам давали пояснивало раньше, да, чего вы тут стреляют? Ну вы чуть... Чуть, Чему, чего, вот вершаете? Чуть не по-украински. Я... А как, как вам объясняли, почему здесь стреляют? Утренней? А кто нам объяснял? Никто, никто не объяснял. Никто не объяснял. А в Шерухе а, Що у вас все нормально, все вистачає, ніхто не біжає. Що, що? Віталік, був тут. я не знаю, хто такий Віталік, ніхто не біжає, все достатньо вам. Да? Як, ви раді українців бачите чи ні? Ну, поки ви. Ну хорошо, саме головне, зрівняти з тим, як, як ваші військові зайшли в бучу Ріпень, я вам хочу сказати, то саме головне пити, їсти, єсть все, так? Да? Взагалі хорошо, так? Да? Не, не, питання мадовия, я перед, перед вами без зброї стою, щоб ну а то там роздувають, що ми вас тут катуємо всюдже, да, понимаєте? Ні, а це ваші ваші новини приподносять, ну, це, ну це, да, приподносять, що ми вас тут вбиваємо. не, ми ми нас по не, нічого ми не Вакууми, вакуум, да? Це ви нам тільки говорите, а знаємо. Так... Командир. Прекрасно, в войне пропаганда, Все. нагнетание. Спасибо правильно? вам, спасибо, да. Да. А так в этом отношении обеспечили, молодцы. Все, благодарю да. вас. Все, берегите себя, удачи вам. Да. Удачи. да удачи. Все, давайте. Россияне сами хотели стать частью Украины. И причины, почему украинская армия зашла, чтобы защитить свое население, которое попросило его о защите. Тому що курчані більше не в силах жити в тих условиях, в яких вони живуть, вони хочуть підзащиту. Також стало відомо, що в місті Рильськ, це теж в Курській області, вже починається голод. Адже більшість супермаркетів давно позачинялися. Тож тепер, аби хоч якось вижити, людям доводиться долати по 50 кілометрів, аби купити хоч якісь продукти. І так, ще одна п'ятерочка. Магазин временно не працює. Опечатано 08.08.2024 08 2024 Внутри горит свет, возможно, вы это увидите. Тем не менее, по городу буквально бегают пешком люди, которые закупаются в проб, скупают туалетную бумагу, крупы, товары, товары длительного хранения. Удобнее, это, конечно, делать вот этих вот прекрасных сетях, открытых по всей стране. Однако сети дружно закрыли. Закрылась пятерочка, закрылся магнит. Видимо, эффективный собственник в какой-то момент решил, что бизнес ему здесь больше не интересен. Может быть, просто решили да. таким образом... От... Закрыто, закрыто, закрыто! Да, да, да. В Льгове открыто, говорят. Нет. Льгов, в Льгове. Ближайший населенный пункт, где открыты магазины, это либо Льгов в сторону Курска, либо, по-моему, Любимовка в эту сторону трассы на Москву. Это 45 километров либо в одну сторону, либо 45 километров в другую сторону. Однако пенсионеры и незащищенные слои, им, естественно, такие расстояния для того, чтобы сходить в пятерочку, не покрыть. Это магнит, моя цена. И обратите внимание, он закрыт. Он закрыт. И, возможно, надеюсь, вы увидите, здесь написано трусы. Часом на Росії продовжується розруха в енергетичній системі. Владівосток просто постійно вже залишається без світла. Холодильник не роботає, світа ні у кого. Води гарячі немає. второй вагон у нас. Ждем очередь свою. Дети, старики, люди. А тут не просто сообщают, что света нету, а еще и извиняются с милым котиком. Электростанция Юго-Думовского края при снижении чистоты остановились. Произошло полное погашение. Отвій вечір п'ятницю Ось буквально наступного дня після сильної зливи місто знову залишилось без світла. Друзья, на цьому все. Обов'язково напишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.